Так, ошиблись, сказали, нам не надо помнить депутатов. А вот это было немножко, и оно реже. Нам не то, что не надо, не надо, а мы просто нуждаемся, важно необходимо, чтобы каждый из вас потом сказал все то, что необходимо делать у вас на молодежном Вы представитель комитета микрорайона. И мы, если вы обратили внимание, вчера, это не новое слово, 6 утра уже начали с этим уходом заниматься. Слушайте, 22 бригады, у которых начинают специалистов, там, э, техники. Все это организовано и, слава Богу, сработало. Поэтому мы системно сделали так, чтобы не идти с 8 марта на АТЗ, там и там надо сделать. То каждая бригада, согласно распределению распределения отвечает за микрорайон. Поэтому, уважаемые депутаты, особенно мажоритарщики, принимайте, пожалуйста, активно участие в этом. Это для пользы дела. Однозначно. Поэтому я дальше скажу то, что у нас будет необходимо. Есть, есть вопрос, Иван Сергеевич? Да, да, да. Пожалуйста. Александр Петрович, да. хочу обратить Ваше внимание на то, что пока кто-то занимается ремонтом, есть такие граждане, которым война как и мать родная, которые рубят наши провода. Поэтому хотелось бы, чтобы Вы сейчас связались с РЭСом, и поставили людей собирать алюминиевые провода по дорогам. Потому что пока мы здесь сидим и заседаем, кто-то собирает эти провода. Потом это материальные средства Вчера. Вчера на комиссии ТПЧС этот вопрос поднимался. Алексей Анатольевич дал протокольное поручение начальнику городдела для того, чтобы выехали две спецбригады Беркут, которые мониторят по городу ситуацию с проводами, чтобы не было хищений. Действительно, такие случаи были. У нас такая информация Петрович, есть. Все собранный зубилом рубают провода. Дать команду собрать, чтобы нечего было рубать. Это самое главное. Тише, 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 тише. Тише, прошу вас. Не Пожалуйста. Кто говорит Александр Гулевский, что, это что это надо было на. Уважаемые товарищи. Да, Если, если есть... это неправильно, скажите, это неправильно. Иван Сергеевич, это правда. Но, есть маленькое но. Уже есть те, которые подливали резиновые перчатки и с ножницами большими, которые которых резиновые ручки уже режет тачку складу. Это был вчера пример. Поэтому вчера на комиссии, той, которую мы проводили, мы попросили, был представитель э, замначальника начальника города дела, и они уже мне звонили с 20 часов, для того, чтобы проверить, как, как это было. Мы, на самом деле убедили, что дежурные. Для того, чтобы это все собрать, и, как вы сказали, это должны заниматься этим только брессовцы. Поэтому благодаря не пиарам я уже занимаюсь. Баранову и Гончаруку, сегодня это все выполняется уже другими людьми, аж три бригады из Облэнерго, по одной причине, потому что мы сами не упораемся. Действительно, заберут эти провода, и проводов не хватит. Поэтому к нам уже едут с дополнительными катушками проводов, и надо, чтобы эти не собрали. Мало того, скажу вам больше, знаки, гнут знаки, те, которые лежат, собирают и кидают тачку. Ну, поймали мы ну, одного, ну, дали ему, по примеру, ну, такому же. Ну, ну, что ты делаешь? Ну, такие у нас люди. Мало того, дрова подъезжают и говорят, что дал мэр команду собирать дрова и возить куда-то. Поэтому мы определились что одни режут дрова, другая команда подъезжает собирать эти дрова и вывозим в определенные места, там, где необходимы будут дрова, и на блокпосты, и не дай бог, что случится, не будет ли хлеб, печь и так далее, и так далее. Поэтому спасибо за предложение, мы стараемся это э, упреждать. Если что-то Еще... не так получается, добавляйте, пожалуйста. Александр Петрович, можно ли какие-то получить конкретные сроки по ремонту крыш? Потому что у меня Степанян Сатри, открытая крыша, и да, хоть какие-то да. что-то... Вот крыша, сейчас, Иван Сергеевич, люблю, вот сейчас два слова без пиара Сергей Викторович, уже никуда не баллотируется, а скажет, что мы уже сейчас делаем. Я хочу, чтобы вы это знали, потому что ваши предложения, они и уже систематизированы, есть часть уже Я в выполнят. том плане, что может мы своими но силами, как самооборона, как мы своими силами что-то смогли бы отремонтировать сами. Хорошо. Если у нас сроки не позволяют, значит, чтобы мы сами могли подключиться и работать. Пожалуйста, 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 еще раз, пожалуйста. Подожди, Саша, Стрелевич, потом Виктор Николаев, потом Александр Гухов. Сейчас по Пожалуйста. Камеру, уважаемые. вот мы сейчас 35 минут сидим, я не буду говорить, что там проехал областной начальник, есть местные начальники, чиновники, есть депутаты, и мы сейчас скажем, что вот 35 минут, я думаю, часа полтора, будем соревноваться. Кто больше любит наш бердянский народ, и то больше сделал. Пока языком, в том числе и я сейчас, наверное, со всеми. Мы языком доказываем, начиная с губернатора и всеми. Давайте подбираемся. Ребята, а если, давайте начнем сессию, примем вопросы, скинем деньги, которые нужны сейчас. Я проголосую за эти деньги, сразу говорю. И по зеленхозу, и по полмиллиона. И пойдем, наконец, работать. Только давайте без пиара, без всего. Сейчас еще каждый из нас выступит, каждый чиновник. Как мы любим народ, и что мы сделаем? Давайте не ну, что сделаем, пойдем сделаем. Ну, Я... вот, давайте пойдем к сессии. Хорошо, Сергея. А дай Бог, чтобы такое не случается. Не случилось как можно дольше. А у природы нет. Попыток. Это ситуация. Я понимаю, на что вы настраиваетесь, мои дорогие. Давайте мы выполним с вами наш долг. Мы до обеда должны решить не два вопроса, а пройтись по сессии той, которую мы с вами наметили, на депутатском дне обозначили, поэтому, пожалуйста, не бейте на то, что два вопроса рассмотрим и уйдем. У нас ряд масса вопросов, которые жизненно необходимые, например, те же небюджетные деньги, если мы хотим получить 106 миллионов надо. Сидит уважаемая рота Берда, которая нам всячески помогает. Надо узаконить их статус по этому зданию. И ряд масса таких вопросов. Мы об этом еще поговорим. Мы постараемся очень быстро. Я не имею права кому-то слово не дать. Понимаете? Сейчас мы заканчиваем. Сергей Викторович, 3 минуты. Поздравим Татьяну Васильевну и пойдем работать. Пожалуйста. Уважаемая коллеги, уважаемый Алексей Анатольевич. Федор Адольфович и все присутствующие. Вот мы сейчас говорим о том, что вот власть пиарится. Что значит пиарится? Власть под отчет городскому совету и громаде города. Власть изложила вкратце ситуацию в городе. Это все очень правильно и понятно. Есть вопросы к ситуации, конкретно к докладчику? Нет. Вот я и призываю вас все Вот вы как раз говорите, не нужно пиариться, к сожалению, пиаритесь. Потому и правильно очень сказала Свидла относительно дождевика. Понимаете, давайте работать, уважаемые друзья. Это раз. Во-вторых, я напоминаю всем присутствующим, что у нас процентов 70 проектов решений, которые тянутся уже более трех месяцев. Сессии к сессии перекладываются не по понятным причинам. Вот именно по причинам перетягивания канатов левого, правого, как говорится, в сектор, как сейчас годно говорить. Поэтому я говорю то нам нужны текущие вопросы, решить. нам нужно хвосты подтягивать. А за ними, если вы помните, у меня было протокольное поручение, миллионы времени идет убыток нашему бюджету городскому. В счет того, что мы вовремя не заключаем договора, не продлеваем договора на коммунальную собственность, на землю и тому подобное. И плюс у нас есть архиважные вопросы, связанные со стихией. Поэтому давайте ставим жирную точку и начинаем работу. И прекратите бодя. Александр, потому что люди наши не глупые и все понимают. Спасибо. Это Александр Иванович, Ирина Александровна. Может быть, предоставим Сергею Викторовичу слово и все? Не возражаете? Александр Иванович, ну пожалуйста, в разу, вместе в мне очень понравилось, в начале, в начале заседания, Петр Анатольевич сказал, что будут написывать будут комиссии работать по возмещению ущерба. Как это будет проходить? Вот сейчас, нас... сейчас Сергей Викторович как раз об этом вот. скажет. И пожалуйста. Я очень помню, я тоже, что в 2007 -го года первый, который организовал комиссию, это Петр Анатольевич. Вот, сразу, сразу собрали э, штаб, сразу собрали без всяких этих самых. Об этом, Александр, уважаемый. Спасибо. Вопрос правильный, Сергей Викторович. Вы ну, хотите понесло, сказать? Я, я скажу, конечно, что мне не следы, что мне Подождите. Еще Подождите. Нет, Вы, говорите. Подожди. Говорите. Подожди, под... можно я вам Нет, я просто... Вам слово. Я к тому, что насчет пиара. Я вчера в дождевике целый день с раннего утра и до позднего вечера. Но в то же время я просто хочу сказать о другом, что мы если будем комплектовать, я не знаю, 22 бригады. Вчера, честно скажу, я не видела ни одной. Я нахожусь на таком месте, где военкомат, да, вот с утра. Никого я не видела. Вот честно скажу, я не знаю, кто у вас там был ответственный за центр города. Появился Бабанин потом с этими военкомате, мы помогали. Деревья валили, наша бригада. Но появились зато вечером люди, которые, я, как, как я выяснила, которые прикрываются вашим именем, рассказывают, что эти дрова, ветки и прочие мелкие мелкие э, полеги их не интересуют. Они собирают только большие, крупные, на продажу или куда-то на переработку, я не знаю. Подъезжает машина с прицепом. Фамилия. Шара, товарищ Шара, я вас не, перебирала, не перебивала и с вами я не разговаривала. Подъехал, я выяснила, некий Кулик Алексей Павлович, который проживает в Чкалова 36, который работает совместно с председателем, как выяснилось, Лисовского комитета, комитета Лисов. Он вчера, вчера я с ним разговаривала. Так вот, объясните мне, пожалуйста, вы не устали оправдываться от того пиара, я имею в виду негативного. То есть не проще ли с товарищем председателем разобраться, а то тупычок мы возим на закапываем на косе и вручаем ему раба. Но сегодня он присылает своих товарищей, которые везут и торгуют во время бедствия, зарабатывают на этом деньги. Я вот к чему. Мне, это, я считаю, что вот это милиция, конкретно, милиция. это не Ирина Александровна, уважаемая господин Мартыр. Ирина Александровна, уважаемая, да, да. мы с вами выяснили этот вопрос вчера. Но. Для чего вы его сегодня поднимаете? Когда я цель вашего от пустого Понимаете? разговора. Это не пустой я, я вам докладываю, другой. для того, чтобы вы знали. А вы даже вы не здесь работали, вот здесь, у, у, у партии ну, и молодцы. И а мы работали везде, для того, чтобы проложить дороги для транспорта, и для того, чтобы <связ <связ <у> скорой <связ> помощи и все охранные службы подъезжали куда надо. Что? И я вам докладываю, что мне через каждый час поступала информация, <связ> и я вместе Вместе с замами, которые были рассредоточены, ездили, смотрели. Поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь к нам, давайте совместно работать. Все у нас будет хорошо. Я вас услышал. Сергей Викторович, пожалуйста. Работает. Нет, вы начинаете заниматься как раз не тем, чем нас. Говорите не то, что мы с вами выяснили это отношение. Это не вы выяснили, это я выяснил. И, и вам позвонил. Кто это человек? Почему так работает? Алексей и вы знаете, что я с вами договорился. Пожалуйста, с вами не по Уважаемые вы депутаты. Как я вас позвонила, попросила? И я вам скинул постепенно... сообщение. Возьмите почитайте. Кто это, что это? Возьмите почитайте. Извинитесь, извините, бы. Извините. извините. Кто

Бьется. Бьется. Уважаемые пожалуйста, депутаты, давайте, давайте, разрешите, давайте. я вас проинформирую. После вчерашнего заседания ТБЧС, для того, чтобы мы могли правильно оформить документы и получить деньги на возмещение ущерба, который нанесен жилищному фонду, социальной сфере, объектам социальной сферы, буквально вчера в 18.30 было подготовлено распоряжение городского головы о создании рабочих групп, которые занимаются уже сегодня с 9 утра на объектах занимаются обследованием объектов жилищной сферы, то есть все жилищные дома, дома жилого фонда, которые подверглись разрушению или частичному разрушению, которые пострадали вследствие стихийного бедствия. На сегодняшний день работают бригады или группы рабочие по составлению актов обследования и составление сметных сводных расчетов, сметных сводных расчетов для подтверждение сумм нанесенного ущерба вследствие стихийного бедствия. Буквально вчера в распоряжение было подготовлено, сегодня в 9 утра эти группы вышли. Александр Петрович сказал уже о приблизительном ущербе по жилому фонду. Я не буду говорить сейчас приблизительную цифру по социальной сфере, это школы, садики, горбольница, объекты культуры, те, которые сегодня обследуются, но до 26 числа, согласно этого распоряжению, эти акты будут подписаны и буквально в течение двух дней, это суббота-воскресенье, то есть до понедельника, мы задействовали в этих группах сторонние организации такие как подрядные организации, которые работают у нас с управлением капитального строительства, те организации, которые имеют смет, сметчиков в своих подразделениях, эти специалисты работают также в этих группах. И буквально с понедельника вторника мы готовы будем предоставить пакет документов для отправления его в область для подтверждения суммы ущерба. То, что сказал Петр Адольфович, действительно, сегодня нужна общая цифра, чтобы можно было заявить, и мы будем просить эту цифру из областного резервного фонда на возмещение. И самое главное, что мы готовы будем на следующей неделе уже подтвердить полным пакетом документов, так как это мы делали по постановению в 2007 году и в этот раз. Поэтому, если мы говорим о том, что на сегодняшний день мы сидим там что-то не, не тем занимаемся. я вам хочу подтвердить о том, что действительно все группы рабочие и люди которые занимаются специалисты занимаются подготовкой необходимых документов в соответствии с постановок Кабмина. эта работа уже идет полным ходом. У кратко Я все. И, и по частному... У нас же нету, как договорились, ни выходного, ни проходного. За это Под... время мы должны теми комиссиями, которые мы назначили, пройти, определить ориентировочный ущерб и подготовить документы. Я все правильно понимаю? Правильно. Поэтому, дорогие мои, если что то мы где-то как-то забыли, пожалуйста, напоминайте. Это будет очень важно. В том числе и наше Госздрав, и Красная Александр. Я буквально добавлю одну один момент. Значит, все э, управления, отдел образования, отдел э, горздрав, отдел культуры, все подали заявки на те объекты, которые у них подверглись э, частичному разрушению вследствие стихии. Поэтому все эти объекты будут обследованы. Мы сюда в эти в эти э, разрушенные объекты мы включаем сюда и в том числе и частный сектор жилого фонда, который мы тоже будем обследовать и подавать заявки на возмещение ущерба. Черба. Сектор, поэтому никогда помогите. Мы все должны сортировать, а там не получится. Куда обращаться жителям частного сектора, если до них не дошли? Куда именно? Куда Желательно к вам, председателю комитета микрорайонов, а потом все это э, собирается в управлении Александра Петрович. Николаевич. Я еще вот отвечу на вопрос, Елена Юрьевна. Две бригады, которые работают, то есть жилищный фонд возглавляет эту рабочую подгруппу Александр Петрович Твидла, а социальная сфера возглавляет Матвеев Сергей Викторович. Он относится к жилищному фонду. Да, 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 можно конкретно сказать колония, рабочая группа, руководитель такой-то, телефон такой-то, обращайтесь. Ну неужели нельзя это? Ну что мы вообще с вами уже не говорим? Надоело это слышать. Скажите, кто будет работать в колонии? В колонии не одна не работа, ни одной группе не нет. Работают люди сами. Вы, готовы, вы знаете, кто это Анатолий Михайлович? Давайте нам не телефон с кем что что Дадим, обязательно и дадим. Сейчас. Дайте сейчас. Запишите, пожалуйста, вам продиктовали. Пожалуйста, Александр. Ой, Пишу прямо сейчас. Сергей Запишите, Николай и Людмила Владимировна. 66, 66, Да ну, конечно, знаете. 1862. Спасибо. Александр, Александр, смотрите, в 2007 году было так. Собрались. Назначили 10 еще. 10 10 Который, допустим, улица Чимр, улица Красная, улица э, там, Емя, Мы так уже сделали. Александр Георгиевич, это мы уже работаем. Группы уже работают. Они пишут, они пишут, первого Включите в Алексей Анатольевич, я я добавлю, если можно, пожалуйста. В распоряжении написано, что если объект находится на мажоритарном округе депутата, мы фамилию депутата не писали. Людмила, Людмила Владимировна Николай подтвердили. В распоряжении написано, за згоды депутат по мажоритарному округу, на якому находится тот чинший объект. Вот так вот. Алексей Анатольевич, я хочу обратиться в Уважаемые депутаты и я думаю, что мы с вами сидим и разговариваем, готовимся к большой, считаем, что очень серьезной и продуктивной работе. В это время идут, поступает все время наш штаб, там, да, наверное, штаб Пономарева ну, честно говоря, идут к нам депутатам, кто есть на местах, и суд заявление. 5, 4 инсервалов, 6, 7, 10. Я понимаю, пока этот акт состоится, пока эти документы это будет долгая-долгая картина. Люди ищут помощь у своих э, депутатов, надеюсь, что есть там заводы, предприятия, личные отношения, чтобы быстрее закрыть свои пробоины. Уже осень, зима и так далее. Поэтому мы этим занимаемся и будем заниматься. А вот эти глобальные вопросы, которые вы сказали... Если садики, школы, конечно, в первую очередь надо их закрыть. Потому что это наши дети, это наши социальные вопросы. Так... Почему важно? Я... Хочу сказать, что частный сектор, просто вы, я уверен, что вы не успеете его закрыть с этими актами, со этими... Поэтому мы этим занимаемся. Ну... Хорошо, молодцы. Молодцы. Спасибо. Спасибо. Сергей, присаживайтесь. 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 Секундочку. Секундочку. Я действительно, может, не сказал, или мы не всех перечислили, кому надо сказать огромное спасибо за все это А это Очень важно. Два слова. Ну давай. Значит, я что хочу сказать. Ущерб это одно, ущерб это одно. Но мы должны забывать о следующем, что на месте тех деревьев, которые мы сейчас выкорчили, нам нужно садить новые деревья. И поэтому, поэтому, да, что мы учитываем. Ну почему ты не говоришь?

Я попрошу внимания. Давайте завершим все-таки эти дебаты. Давайте берегу, завершим а контактными телефонами, и, чтобы для слаженной той работы, которая требует от нас сейчас... телефон. Пожалуйста, Александр Петрович, Кредитор, продюсуйте. В Алексей Александрович. Александрович. Я, может быть, Александр, Петрович, перерыв. Потому что люди действительно те, кто работал, мы договорились, надо не забывать <класс> говорить спасибо, не жадничать на него, тем, кто заработал. Это есть нормально. По предприятиям. Кроме жителей, кого мы еще можем сказать? Маркор, Гальченко, молодцы. Э, так, дальше перечисляю. Я не знаю, кому нельзя спасибо сказать. Коммунальные предприятия сработали четко. Ни один руководитель уже без где-то в 7 утра уже приступили к сорка. В 6 утра 100 -к. 100 -к. 6 6 мы собирали по зеленоподробу. Поэтому по коммунальным предприятиям абсолютно молодцы, спасибо. То, что касается предприятий, э, Александр Петрович, подскажи мне, пожалуйста. Раз нам это понятно, сейчас я буду говорить Александру. Кому еще? Transo. Понятно. Итак, давайте, я понял. Итак, Шансан, вы со своей бригадой, там был Транскор или кто другой, я не знаю, вы просто молодцы, вы работали в и Самого рода, вы были инициаторами с утра, и вы отличились отлично. Берда, вы дали больше 20 человек. Депутаты, такие, как Светлана Воробьева, как Рублевский, как Сергей Шарай, как Гречко э, Виталька, как Саша э, Межуев. Без пяти семь, кто-то в семь пятнадцать уже были в исполкоме и говорят, Ира, извини, не сказал за тебя, Ирина Анатольевна, и говорят, давайте мы, что мы, чем мы можем быть полезны. Поэтому мы сделали по мере своего, так сказать, возможности, рассредоточения и пошли работать, и через каждый час начинали помогать друг другу, и кто заканчивал технически с, э, э, людским ресурсом и так далее. Поэтому всем огромное спасибо. Кого мы забыли сказать, вы добавьте. Я нас всех с вами хочу сказать нашей э, сегодня имениннице. У нее всего лишь э, первый юбилей. Год, Давай давайте новому я руководителю я партии регионов. Да, спасибо что ты умница и все у нас хорошо. Спасибо. Все, поздравляю, давайте еще раз похлопаем. Пожалуйста. Так, уважаемые товарищи, вы уж извиняйте, но мне кажется, э, у нас есть одно. Посмотри, э, очень жаль, что сегодня нет системы онлайн потому что не работает интернет. А для людей это важно, потому что они должны быть уверены в том, что мы о них помним и о том, что мы им поможем. Так что ситуация под контролем, все нормально. Благодарю вас. Итак, уважаемые товарищи, хочу напомнить всем нам о том, что до склада у нас собрано 60 депутатов. Прошу всех наших коллег, будь ласка, зарегистрироваться. Регистрируемся. Регистрируемся. 51. У меня написано 52. Кто-то не зарегистрировался. Посмотрите, пожалуйста. Посмотрите. Будь, ласка, будь, ласка, будь ласка. Поки йде реєстрація, дозвольте, щоб не гаяти час. Відновити. Шановні, відповідно до нашої реєстрації, наша сесія вважається правомочною. Тому я з вашого дозволу оголошую 50-ту сесію міської ради відкритою. обрати секретаріат. Вношу пропозицію. Кількісний склад три чоловіка. Будь ласка, за це прошу проголосувати. Кількісний склад секретаря. Будь ласка, голосуйте. Рішення прийнято персонально. Е, Ігор Валерійович Жолоб, депутат міської ради, Катерина Валентиновна Копилова, завідувач сектору з питань діловодства, і Наталія Олександровна Сарабєва, ВО начальник юридичного управління. Нема пропозицій. Будь ласка, прошу проголосувати. Прийнято, прошу секретаря, займіть, будь ласка, своє робоче місце. Шановні, переходимо до обговорення проєкту порядку денного. Пропонується виключити з порядку денного наступні питання. Номер 17 про участь Запорізької обласної асоціації місцевого самоврядування. Номер 41 про припинення права користування земельної ділянки міський палац. Також пропонується включити до порядку денного питання номер 71 про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Степаненко. В чому справа? Ви знаєте, що була заява, це питання розглядалося в суді у Бердянську, потім воно розглядалося в суді Дніпропетровському, і два суда були не на користь нас. І ми з вами подали касацію. Тому я э...